бессильно. Для время полной луны, время бала, пора вновь вернуться на землю. Будет исполнено, мессир. Я сам Нивс, я пришел заказать нож. Я нашел ее, хозяин, она божественна. Дьявольски восхитительна. Течет королевская кровь, но она не знает об этом. Муж ее обожает, но она ни одной минуты не была с ним счастлива. Любовь выскочила перед ними, как убийца выскакивает в темном переулке, и поразила сразу обоих. Как поражает молния. Она вышла сегодня, чтобы найти его, потому что жизнь ее была пуста. Если бы они не встретились, она бы погибла. Ну что ж, Господь, я принимаю твой вызов. Словно птица, слова приходят сами собой, послушай. Пятый прокуратор Иудеи. Прольется теплый свет нежностью тебе на плечи. Просто счастье вспыхнет день, мой голос услышишь вновь. Сомнений сгинет тень, не уходи, моя любовь. Без тебя мне жизни нет, ты ангел мой. Как пылает страстью, никому не разлучит вечных небесных властью. Из-под ног уйдет земля, как будто в волшебном сне. Я так люблю тебя, тону я в чувственном вине. Без тебя мне жизни нет, ты ангел мой. Завтра же представлю роман в доме литератора. От лица народа пролетарского будем клеймить вас писать.
прошу, объясните мне, чем заслужил приговор обвинительный? На вам советом приказ уже дан. Я вас прошу, не губите Роман. Брать его с глаз в психушку. И на что только мастер рассчитывал со своей пилатчиной в стране союзов? Сам напросился. Да он только нам на руку сыграл, потеряв мастера. Маргарита покорно отдалась в руки мессира. Отчаявшаяся женщина пойдет на все ради своего возлюбленного. Даже если цена за это ее душа. Да-да-да, победа будет за нами. Хватит болтать, пора готовиться к балу. Все готово, алле. Оп! Рекомендую, госпожа, он государственный изменник. Он отравил шутки для фаворитку короля. А вот идет к нам в неглиже сама изысканность Тамара. Всех жен от стариков мужей избавляла без обмана. Величайшее почтение, королева в восхищении. Спасите, королева! Кто это? Да, это Фрида. Скучная женщина, все мечтает пожаловаться на свой платок. Какой платок? Синенький такой, с каемочкой. К ней камеристка приставлена вот уже 300 лет. И каждую ночь кладет ей платок. Только она проснется, а он оп, и уже там. Она его и топила, и поджигала, не помогает. Фрида работала в кафе. Хозяин кафе заманил ее в кладовую. А через 9 месяцев она родила мальчика. Отнесла его в лес, засунула в рот платок, ну и закопала. На суде она говорила, что ей нечем кормить ребенка. Терпите, Желенная Донна. Королева бала будет вознаграждена. Простите, королева, я знаю, я сама погубила сына, но я не прошу прощения, только снисхождение схватить. Я Фрида. Фрида, напейте сегодня шампанского и ни о чем не думайте. Понимаете, что делаете, госпожа? Вы даете ей надежду. Хорошо. Я даю слово. Просите даже у тех, кто сильнее вас. Сами предложат и сами все дадут. Так чего же вы желаете говорить? Просите, госпожа, просите. Но только об одной вещи. Требуемая, да он, но только об одной вещи. Я хочу, чтобы Фриде перестали подавать тот платок, которым она укусила собственного сына.
Подумайте, другого шанса не будет. Подумайте, подумайте о себе. Просим вас. Итак, Марго. Я попросила за Фриду, потому что имела неосторожность подать ей надежду. Так вы сделаете это? Ни в коем случае вы сделаете это сами. Фрида, тебя прощают. Не будут больше выдавать поток. Прощайте, Фрида. Стойте! Не будем наживаться на непрактичности человека в праздничную ночь. Чего же вы действительно желаете? Говорите! Я хочу, чтобы сейчас же, в сию минуту, мне вернули моего любовника, мастера! Маятник времен замри, тишина царит над миром. Ты могла бы быть со мной, скорбною женой, спутницей мессира, сумеречный храм на зло небеса. Войти в страсть, пить медленно и долго. Огонь горит в моей груди, но бездна впереди, как стать сильнее Бога. Бал оконченный теперь, роковая дверь закрыта, и отрезан путь назад, выбор твой, как яд. Браво, Маргарита, лунный свет в глазах и шелк в волосах, и бархат плеч укрыть прозрачной тогой. Я так хотел одет тобой, как грешною землей, чтоб стать сильнее Бога. Мне подвластны зыбь и твердь, жизнь и миг и смерть от века. За грехи глупца в ответе, но царит у трех дорог, как я одинок, хор тысячелетий, клятва я.